Короче говоря, костер. Ребят, пока рекламка. Кто не подписан на канал, подписывайтесь. Приятного просмотра. Вот, где, как ты его зажег, этот костер? Просто спичками. Спичками, прикольно. А научи меня также зажигать его. Так. Это еще газетку подложить. Чуть-чуть. Снимай. Прикольно, скажи. Да. Ого, дыма. Да, ну, круто. Надо поцеловать. Ребят, кому понравились эти лайки, подписывайтесь на канал. Мы старались с Кириллом это видос, да, Кирилл? Да. Ну, подписывайтесь на его канал. Всем, ребят, пока-пока.